на американские каникулы, и вместе с вами мы разучим танец ча-ча-ча, его основной шаг, фигуру Нью-Йорк, спот-поворот и кубинский брейк. Поехали! Первая фигура, основной шаг ча-ча-ча. Приготовили одну ножку, делаем в сторону шаг. Раз, шаг вперед, два, три, два шага в сторону. Ча-ча, раз, шаг назад, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Вторая фигура, которую мы разучим, называется Нью-Йорк. Танцуется по принципу основного шага. Раз. Только мы шагаем не вперед на зрителя, а докручиваемся на 90 градусов и шагаем вперед. Два. Три. Меняем немного ракурс. Шаг вперед не на зрителя, а с разворотом на 90 градусов. Два. Три. Ча-ча, раз, ручку наверх, два, три, ча-ча, раз, наверх, три, ча-ча, раз. Спот-поворот, выносим свободную ножку, накрест наступаем, два, никуда не идем, просто поворачиваемся, три, ча-ча, раз, выносим свободную ножку, два, три, ча-ча, раз. Два, три, ча-ча, раз, два, три. Соединяем три движения. Основной шаг. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три. Нью-Йорк, два, три, спот, поворот, два, три. И завершающее движение, кубинский брейк. Ча-ча, раз, вперед ножку, два, и в сторону три и ча-ча, раз, два и три и ча-ча, раз. Итак, фигура кубинский брейк. Ускоримся. Делаем шоссе, два шага в сторону. Ча-ча, раз, шаг вперед, два и ножку в сторону, три и ча-ча, раз. Свободную ножку вперед, два и три и в конце делаем шаг с ручкой, раз. В нашей маленькой вариации мы заканчиваем волной. Голова вперед, назад, встали. Спасибо, что были с нами. Танцуйте и будьте счастливы. Пока!